Я вспоминаю сразу свой сон просто касательно того, что я стояла на кордоне, и мне сказала, что есть хорошие новости. Помнишь, недавно сон был хорошие а -а -а. новость. О чем это непонятно, я не трактовала до сих пор еще этот сон. Если вы говорите, что на Сумщину зашли раз русские войска, то... Ладно, посмотрим. Це все я не знаю. Мінікається просто такі які-то територічкі більше касательно этих американців, касательно того кітакалаха на калаха или как його там. Нічого не поменяет. он не поедет на фронт. На фронт думаешь, ж поїдуть? Хорошо? Удачі їм позиція США не зміниться щодо України. Ні, так тоді чи можемо ми тоді подивитися, чи взагалі Україна втратить підтримку від США, тому що зараз на жаль про це мова йде. полностью. Угу. Нет, не вижу все равно этого. Паш Пентакли, тройка Пентакли на эту. Не вижу все равно. А ладо помога а чай лишится стало. Ну, посмотри, Паш Пентакли, типа, это такое не очень много, но я не знаю, просто как, как раньше оно тоже так падало. То есть, когда большие пакеты падало, там десятка или туз, но это редко было. Поэтому я не считаю, что он прям сильно как-то что-то повлияет на что-то. В свою очередь, Европа збільшить допомогу, тому що теж зараз говорять про те, що Європа піднапружилась і готова допомагати активніше Україні. Тоже пош пентаклі падає. Ну, паж падають. Та не очень много. Як і було, оно. там щось це довелося в теплий період времени мінятися. Вісна літа чи дійсно Трамп відмовиться від союзників та об'єднається з Путіним? І, можливо, це вже відбулося. Не сомневаюсь. Десятка мечей, и тройка мечей, и фортуна падает. Трамп просто очень ушлый, он очень хитрый. Вот и все. Сомневаюсь, что у него супер хорошее отношение к Путину. Что планует он России? Трамп сейчас решает какие-то свои финансовые вопросы, просто американские. Там я смотрела, там туз Пентакли падает, перевернутый вниз. То есть, я так понимаю, из-за того, что война, из-за того, что санкции и так далее, Америка обнищала немножко. Вот. Они решают какие-то свои вопросы. Но карта касается территории, Юга у нее уходит все равно никуда. То есть она постоянно падает одно и то же. Что какие-то вопросы по югу подниматься еще будут. Ну, то, что мы обсуждали ранее. Будемо тоді дивитися надалі. Питання, коли буде ближче до того, як це почне програватися зараз. Також вчора відбулася зустріч Ердогана та Зеленського. Ця зустріч може повпливати на те, щоб змінився хід війни, і були якісь перемоги у нас. Ну, пока сомневаюсь, семерка мечей и шут, но опять-таки я думаю, что разговоры какие-то про Крым там были. То есть Эрдоган должен какое-то участие принимать в возвращении Крыма или договорниках каких-то по Крыму. Это не, спинта... это не Херсон, это, это Крым. Також почали активно говорити про припинення військових дій до Великодня, а це вже в квітні. До цього фігурувала ще дата травень місяць. Взагалі, наскільки це реальна перспектива? Чи то до Великодня, чи то до 9 травня, що війна в Україні була ну, Касательно моєго відео продвісніті окончання війни, там дуже ну потихонечку, ну, як, все збувається так поетапно. там было про Папу Римского, типа, что он может коньки двинуть как раз там. Там много чего было. они типа, кидали вчера просто люди эти предсказания. Они там сами это все контролируют. И как раз таки, если ты помнишь, там было про либо взрыв на атомной станции, либо ядерный удар. Сегодня там Россия какой-то ярс вытащила уже, эту ядерную боеголовку видела, начали уже там что то яд... и там Паш Кубков падает. Я так понимаю, что будет такая же ситуация, как с Орешником. То есть, когда еще Орешников Амини не было, мы вышли с прогнозом, и там падал по Я говорю, короче, будет какая-то новая ракета, непонятная никому, они будут махать ей. То же самое с Тим Они будут махать тоже Тим Ярсом, так же, как Орешником, и там тоже падала кордона территория, пятерка мечей. Ну, то есть тоже. Либо это не Петровская, я так понял, а либо там, с той стороны, Харьковская и так далее, снова будет. Но учитывая еще, когда я в Варшаве жила, мне мертвые сказали про ядерку, что все-таки она упадет, и показывала, опять-таки, Луганщину, и касательно атомной станции еще, подожди, предсказание про Чернобыль сбылось, конечно, но мне же во сне снилась весна. Я так понимаю, что пробный был. То есть весной еще что-то будет. Ну, сказать, что окончание войны, если они будут по Чернобылю еще бить, ну это как-то странно. А дата Чернобыль 26 апреля. Хотя, видишь, предвестники окончания войны там тоже было удар по атомной станции или ядерка. Там два варианта было, то есть ну, падало. Если верите по типа, этому видео, хорошая новость, что да, действительно, что тут движется уже к окончанию войны. Но плохие новости, что все эти события негативные, они все типа, происходят. Понимаешь? И мы посмотрели всего лишь 9 событий. Не факт, что там еще там 300-309, понимаешь, не выпадет сейчас, если кинуть. Ну, поэтому я сомневаюсь. Есть ли вероятность того, что война закончится? Смотри, вот на весну. Опять-таки будет страшно, из-за чего? Карта Луны. То есть это либо ядерка, либо атомная станция снова. Не меняется туз Пикогу, вот не меняется с весны. Вот она. Но тут десятка Пентаклей. Это я к атомной станции склоняюсь больше. Это не к ракете. Ракета показала бы другую карту сейчас. Это атомная станция. Вот. Снова. Так, но, как и обещали, мы это вопрос поднимем уже на весне. Будет более понятно тебе, про какую атомную да. станцию идет речь его на Чернобыль, конечно же, если уже. Просто, видишь, тогда во сне четко показывали ЧАЭС. Я просто такой человек, что сама себя путать, поняла, начинаю? Начинаю думать, блин, а может, а не Чернобыль, может, а просто показали Запорожскую, такой, как в Чернобыле. Я же не знала, что Чернобыльская активная станция до сих пор. А там черным по белому ЧАЭС было написано. Поэтому иногда, когда предсказания какие-то вам дают, там или что снится, не нужно выдумывать. Да, то есть нужно четко, вот вам четко иногда показывают прям вот прям. Все повторение ситуации по Чернобыльской будет санкция. Зараз, чтобы внутренний вещь у тебя по-чернобыльски еще раз вгадить. Да, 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 на весну. Мы смотрели уже. Там ну, ничего не меняется пока. Там годовщина Чернобыля, и мне снился сон потом про Пасху. Пасха 20-го, Чернобыльская 26-го. То есть это была пробная. Они пробовали. Что во сне четко тогда показывала мне весну. Ну, я весна была, я на улицу выходила, раздета, ну раздета как в костюме в каком-то там такое что-то. Та не зима была. Тем более не влупили, и ну, погода такая слякать була, а потом снег, ну, не вообще не то. А зараз у тебя були передчуття, які можуть бути наслідки від радіації? Я не думаю, что там радіація какая-то є. Я смотрела по стена і падала, в валет пікової падала, это пустота, і шут падал. Ну, то есть, Ты знаешь, мы каждый день входим, нюхаем радиацию. Непонятно, чем Россия обстреливает, вкручивая в дроны, в ракеты. Вот. Но Чернобыль, когда не ударили, я помню, я утром встала. Я... Может, у моя самая накрутка, конечно, была, я не знаю. Но мне горло першило. Я не знаю, почему. С чем это связано? Может, действительно, там что-то знаешь? Я же такая тонкая, как бы душа. У меня очень чувствительное все. У меня даже моменты бывают, что когда там, типа, знаешь, туман или снег, я не сплю до 7 утра, не могу заснуть, прикинь, когда меняется погода. Поэтому, если горло мое почувствовало, наверное, все-таки что-то было, но это минимальная такая доза, то есть это было вообще, ну, полчасика, и все прошло потом, ну, то есть ничего. Я говорю, учитывая, сколько мы дышим всем этим, поверим, мы столько радиации впитываем в себя. Ну, касательно Чернобыля, да, там повреждения более серьезные, я смотрела, действительно, плохо падало. Но по радиации, там, шут, ну, валет пиковый, то есть это пустота была. Это пустое все было. Не знаю пока, как будет весной, надеюсь, все будет хорошо, но обосрутся все конкретно. То есть до сих пор падает, что обосрутся. Это пиковый не меняется. Посмотрим. Надеюсь, что поменяется это. Я тоже очень на это надеюсь, но... Знаючи твої прогнози, Маш, вони да, да, да. <смеш> сподівалися, але як правило, потім у нас просто репост вже новин, які здійснилися, навіть яких дуже би сильно не хотілося. Та да. да. да, нічого, да переживем, то переживемо, що нам робити залишається, як не Так-так. Зараз э, досить скоро вже 24 лютого, і що ворог, власне, планує? Ми розуміємо, що це не один день, і вони можуть Нет, і перед... Це краще дивитися либо в кінці тижня, либо в понеділок. Я не берусь за це ще, це ще дуже рано. Тому что... що зная, знаю, знаю росіян, типу, ні-ні-ні, вони там все міняють за один день, день, за час, через час. Yeah. Я сказала всім, що не буду смотрити нічого от, крімі, от, от, только з п'ятниці почну смотреть, З понеділка, з п'ятниці. Ну, з п'ятниці, понеділку ж до. 24 четверця до понеділка. Да. Так, ну з п'ятниці, значить, кому повезуть, тому що до этого не буду смотрить. Зараз загалом ми бачимо, що ворог активізувався взагалі на найближчий час, яку небезпеку ти бачиш mm -hmm. для України? Чи будуть щоденні обстріли, які їх цілі? Ну, касательно обстрелов, я не знаю, я думаю, что они выпендрятся, конечно, 24 числа. Этот Ярс просто они вывели в море, что куда его там вывели, они не знают, куда он там летит, типа. Где же они его, я не помню, куда они его вывели. Это, что, это, это, это корабль или что это такое, ты не видела? Да, на воде, так, здесь. Ну вот они запугивать им будут, не знаю, мне кажется, в ближайшее время, потому что там по картам так по показывают хорошенечко. Касательно Николаева, я вчера тоже говорила, что будет минировать будут на следующий день, говорю, либо сегодня, либо завтра. Как раз детский садик там четко падало, как раз сегодня минировали школу, детский садик в Николаеве. Вот, там четко-четко прям показала. Потом, касательно на теракт, там ничего не меняется пока. Там, касательно на терактов, насколько я помню, падал Днепр в прошлый раз, Днепропетровская область, ну, с той стороны, Харьковская, вот там вот, в ту сторону. Прикордонні, как я их называю, территории. Что еще? Касательно обстрела, я думаю, что они готовятся все-таки к 24 числу. Вот. Меня сейчас больше смущает все-таки помощь это Украине. Там Зеленский уже выступал, говорил, что нечем типа, отбивать ракеты. Так. Так, что нет э, для Патриота ракет и... І... Критична сейчас ситуация с этим? Сейчас, задут ли нам ПВО? Вот Такое Пока не вижу ничего. Действительно, ситуация критична, кстати. Карта пятерка кубка, пятерка пентаклей падает. Ну, такое тут. Так, а сумочный на третий фронт. То, о чем мы говорили тогда. Ну и да, суд, видишь, суд падает все равно здесь. Стерка мечей падает. Только движение будет по сумщине тоже. Тогда правильно показывали карты до Нового года. Не сказать, что третий фронт, но суд падает с шестеркой мечей. Сейчас, какие цели у них? В принципе, сейчас бить ракетами. Какие цели у них? Я целью России враки под стрелом. Ну, основные сейчас э, активироваться должны территории, которые оккупированы. То есть по обстрелам это Херсонская, я так поняла, Запорожская и так далее. Пятерка мечей. Все-таки это про кордоне тараторию. То, что я говорила, обстреливать будто нехорошо. Так они прямо у здесь вот за видишь? Сильно. Вот тут у Спентакли, я спросила: типа, что они планируют обстреливать, у Спентакли это все-таки к торговым центрам часто показывает нам. И тут карта мага. Когда карта мага падает, я понимаю, что это будут какие-то теракты. То есть они все равно планируют по терактам. Надо будет смотреть в пятницу перед годовщиной, по терактам. Потому что такое чувство по ощущениям, по моим, вот. Вот если тогда я предсказывала эпицентр, помнишь в Браварах? Там как раз минировали, ну это пустое все было, они минировали типа его, ну просто показали эпицентр, мы это сказали, и они начали там что-то вот, ну типа сбылось, окей, класс. То недавно, когда минировали, что же минировали, блин, я не помню, где-то минировали недавно, когда я посмотрела по картам, я не увидела пустоты, то есть что-то либо реально было, либо что-то не, не успели сделать просто. Здесь такая же ситуация сейчас, то есть показывает. И туз, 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 получается Пентакли и Мах. То есть они что-то будут минировать. Будем смотреть просто ближе уже к дате, что именно. Торгивальный центр, кстати, да. Ну, торгивальный центр, да, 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 да. Туз Пентакли – торгивальный центр. Просто и карта суда, и еще это может больница будет, вот рядом падает. Больницы. Что с больницами? пересматривать в пятницу будем. Это, я думаю, это там к празднику, к празднику ближе. Что они там готовят что-то. Чтобы не было такого, что, знаешь, теракты прям по всей Украине. Как, ну, вот это вот, знаешь, цепь. Там, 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 там. там. Это так просто карты показывают странно, что-то прям они планируют. Надо будет обязательно посмотреть, что планируют они, короче. Украине. А тут Пентакли еще может падать не обязательно торговый центр. Знаешь, что может падать? Массово. Просто что я говорю, поняла, почему вот это вот везде? Там, там, там. Территория, площадь, поняла? Массово. Что-то они задумали, уже придумали. Действительно, нафига тратить эти учу денег на ракету, если можно просто пойти, блин, кинуть там, не знаю, бомбу, которая стоит там 3 рубля, образно говоря. И все. Поэтому... Только вот это, кстати, первый раз информация такая пошла, такого не было до этого, только сейчас. Что уже планируют, значит. Це, я думаю, что до кінця тижня ти вже більш чіткіше побачиш плани, співпрацюєш, що в Датській це запіхти. Також на днях була з'явилася інформація про закриття е, заправок на території України з 1 березня. Потім її спростували, але тим не менш, давай все ж перевіримо, чи чекає нас така криза, чи дійсно буде проблема з постачанням е, палива в Україну. Ні, це шутку? Пустою все. Ну ні-ні, обще забійне. Фігня капітана. Щодо Зеленського, чи е, вдасться йому лишитись на президентському місці, е, тому що зараз якось дуже хитка ситуація. Звідусіль вимагають його відставки, чи вдасться йому відстояти своє місце? А кому не поміняють хочуть? Це вже питання. На місці зараз. час. є представники США, якщо так яро, хочуть? Не, від... на місці, на місці зілявся зараз. Про це ми теж поки що на щастя не хвилюємось, да. також стало відомо про те, що на перемовинах, які відбувалися в Саудівській Аравії, Росія просила про те, що були розблоковані мільярди заморожених активів. Чи прислухались США до них, і чи дійсно? Вон оно что, вот что под у спинтакли перевернутый, понятно, думал, это санкции они обсуждают, они обсуждают активы. Вот что Трамп с Путиным встречался, все понятно. И там падал по картам, что Америка недовольна осталась, Россия довольна, вот так вот падало. Такое давление, ну там такие карты были, да. Вот что падало, все понятно просто теперь, я не знала. Тобто зняття санкцій не буде, але ймовірно, таким чином. Чітко Так, этого тупо чітко з этого зустрічалися. Там тут спінтакліки, тоді ніж не ще така, що там три падало десятки, поняли? Прямо що то очень много денег. От що я думала це санкції? Це все в місті виходить там. Знаєш, якщо раніше йшла мова про те, щоб заморожені активи передались Україні, то зараз вже взагалі питання це не стоїть. Карта иллюзии. Там мы туда еще когда то я помню, этот вопрос смотрели, там выпало, что мы ничего не получим. Не, не, не. это все такое пустое. Печание пустые.